Всем привет, меня зовут Даниил, и сегодня я покажу, как построить реалистичный костер в Майнкрафте. Для этого нам понадобится стекло, обычный поршень, красная пыль, повторитель, блок красного камня, стойка для брони, череп, ну и еще чуть-чуть там, конечно, предметов, но они так не влезут. Так, находим плоскую поверхность. Вот, например, мы сейчас вот это уберем. Делаем вот такой вот круг. Потом надо 2 раза углубиться. Убираем вот этот один блок. Берем блок адского камня. Убираем его. Сейчас нам понадобятся полублоки снега. Да, и еще земля. Делаем по 3 блока. Полностью весь круг. Дальше убираем. Теперь делаем вот так вот крестиком. Потом ставим сюда стойку для брони. Самое главное, чтобы было ровно. Так вот, ровно, отлично. Потом берем, убираем вот так вот 2 блока. Только надо будет здесь аккуратно, потому что так можно нечаянно сломать стойку для брони. Вот так вот у нас должно получиться. Потом берем поршень, ставим его вот так вот. Обязательно так надо сделать, иначе ничего не получится. Потом берем блок красного камня. Сперва вот так вот. Потом так вот. Потом еще раз. С другой стороны. С другой. Убираем вот эти вот блоки лишние, которые нам уже не нужны. Берем, например, блок земли или блок камня, закрываем. Потом убираем вот эти лишние блоки. Они нам больше не понадобятся. Потом берем стойку для брони, вот так вот ставим, чтобы у нас вот такой вот круг получился. Потом берем 2 блока травы, вот так вот ставим. Потом вот таким вот кубиком, которого внутри должно быть отверстие. Не так. Вот так вот надо сделать. Вот такой вот кубик. 3 на 3 блока. И здесь надо отверстие. Потом берете один такой вот полублок, вот так подходите аккуратненько и так вот поршень ставите. Потом, когда дошли до конца, убираем наш полублок и соединяем вот так вот поршнем еще раз. Потом берем блок красного камня и расставляем его, чтобы поршни активировались. Потом берем блок стекла, ставим. Ну и еще раз. Теперь нам это все больше не понадобится. Убираем. И убираем аккуратненько блок стекла. Все. Осталось сюда такой череп ставить. Сюда, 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 сюда. Все, наш костер готов. Теперь возьмем-ка зажигалку нашего огнева и поджигаем. Все, готово. Всем спасибо за просмотр, спасибо, что смотрели это видео, подписывайтесь на мой канал. Если этот ролик соберет 5 лайков, тогда я выпущу новое видео, как построить в холме небольшую базу. Для этого, чтобы открыть ее, нам понадобится, конечно, алмазная мотыга. Вот так вот делаем, открываем. Это первый вход, потом вот такой второй. И мы открываем полностью базу. Что-то не открылось. Ну да. Не открылось. Мы закрыли нечаянно. Черт.
короче, вот так вот сейчас проберемся. Вот так сюда так проходим. Здесь у нас арбузик. Здесь у нас 3 тыквы. Здесь именно пшеница, а здесь сахарный тростник. Вот это механизм отвечает за нажатие, чтобы вот так вот закрылось. Потом берем так вот камень, если вы сломали, и поправляем. И здесь внутри вот такое тоже расположение. Есть портал Вент, край. Здесь у нас 2 кроватки. Здесь варочная стойка, верстак, печка, а над ним висит котелок. Здесь принадлежности. Здесь зачарованная алмазная броня. Это дверь. Вот так вот. Нажал один раз, и здесь все закрылось. И потом вот так выходим.